некоторое время я вернулся в те края, где охотничья удача отвернулась от меня. Осторожно пробираюсь по лоскирям сплошной кнор. За камнями укрываясь, подплываю, словно вор. Под плиту свечу в надежде отыскать большой трофей. Но трофея не встречаю среди мелких корабелей. Вновь стоит одна задача – не светиться, не шуметь. И тогда придет удача, будет на буйке висеть. Занырнул в знакомой щели. Два мальца, два вратаря. Кыш, матросики отсели. Бац! Попал я в горбыля. Взял реванш за поражение. Точный выстрел совершил. И в награду за терпение вкусный ужин заслужил.